занимаетесь давно врать я не буду но сегодня мы вам его официально урочисто передаем вот этот вот железный капу передаем старый добрый втр 60 сегодня мы его передаем мы не просто передаем кусок ездящего железа, которое там стреляет и так далее за этой машиной однозначно стоит намного больше в первую очередь за этой машиной сейчас стоит самопожертвование украинского народа. БТР попал к нам, наверное, больше года назад. Был подарен нашим товарищам, волонтерам, Алексом с еще несколькими машинами. Принимала она участие в боях, принимала она участие в боях на Гранитном и на передней линии в районе Лебединского, и в первых боях на Широкино. Несколько раз была в боевых условиях выведена из строя, но все благополучно. И в данный момент мы ее дарим, опять-таки с разрешения нашего товарища, дарим, дарим этот БТР первую для нас там, дорогую машину нашим соратникам Схильного корпуса. Почему им? Все очень просто. Но если на линии и все в зоне АТО все-таки уже какая-то насыщенность бронетехникой существует, то у ребят никакой бронетехники нет. И, и это все-таки тревожно, учитывая то, что да, сейчас 8 или 10 дней перемирия, но мы не знаем, откровенно говоря, планы противника. И Харьков город, который ну, является, безусловно, передовым не иметь здесь бронетехники, как мне кажется, несколько преступ в боевом подразделении. Ребята боевые, ребята имеют большой боевой опыт. Они умеют этой техникой пользоваться. После того, как она последний раз вышла из строя, именно схидники ее починили. И там, в зоне АТО, мы ее передали, и они ей пользовались. Теперь мы ее передаем уже в Харьков на постоянной основе. И она будет служить верой и правдой подразделения.